Здравствуйте! Вы находитесь на канале Top Story. Сегодня мы с вами продолжаем байки у камина. Фотографии девушки. Один старшеклассник скучал на уроке и смотрел в окно. На траве он увидел брошенную кем-то фотографию. Он вышел во двор и подобрал снимок. На нем оказалась изображена очень красивая девушка. На ней было платье, красные туфли, и она показывала ему 2 пальца. Парень стал расспрашивать всех, не видели ли они эту девушку, но никто ее не знал. Вечером он поставил фото возле кровати, а ночью его разбудил тихий звук, словно кто-то скребется стеклом. В темноте за окном раздался женский смех. Парень вышел из дома и начал искать источник голоса. Тот быстро удалялся, и парень не заметил, как, торопясь за ним, выбежал на проезжую часть. Его сбила машина. Водитель выскочил из машины и пытался спасти сбитого, но было уже поздно. И тут мужчина заметил на земле фотографию красивой девушки. На ней было платье, красные туфли, и она показывала 3 пальца. Бабушка Марфа. Эту историю рассказал внучке дедушка. В детстве он оказался с братьями и сестрами в деревне, к которой подходили немцы. Взрослые решили спрятать детей в лесу, в доме лесничего. Договорились, что еду им будет носить баба Марфа, а вот возвращаться в деревню было строго запрещено. Так дети прожили май и июнь. Каждое утро Марфа оставляла еду в сарае. Сначала забегали родители, но потом перестали. Дети смотрели на Марфу в окно. Она поворачивалась и молча, тоскливо смотрела на них и крестила дом. Однажды к дому подошли 2 мужика и позвали детей с собой. Это были партизаны. От них дети узнали, что их деревню сожгли месяц назад, убили и бабу Марфу. Одной женщине гадалка предсказала, что ее сын утонет в возрасте 8 лет. На тот момент сыну ее было 5 лет. Глаз не сводила мать с него, каждый раз наказывала и предостерегала про воду. Мальчику исполнилось 8 лет. Летом они поехали на дачу. Во дворе ребенок играл под присмотром матери. Но, отлучившись на некоторое время в дом, мать вернулась во двор и увидела страшную картину. Возле забора стояли большие ведра с водой для поливки огорода. Ее сын стоял на коленях, а голова была опущена в ведро. Ночью меня разбудила моя собака, прыгнув ко мне на кровать. Я по привычке приоткрыла одеяло, собака забралась под него и легла в моих ногах. Вдруг я открыла глаза, и сердце бешено заколотилось. Мою собаку 3 дня назад насмерть сбила машина. Кто у меня лежит в ногах под одеялом? Мне на телефон с незнакомого номера прислали видео. На видео был я, сам себя снимал и весело говорил, что в Москве очень классно. Потом видео обрывается, другая запись, на которой мне кто-то перерезает горло. Подумал, что это все монтаж и дурацкий розыгрыш, я набрал этот незнакомый номер. Но голос девушки сообщил мне, что данного номера не существует. Я удалил видео и лег спать. На следующий день мой начальник вызвал меня к себе в кабинет и сообщил, что отправляет меня в командировку в Москву. А мне что-то теперь не хочется ехать.